أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракату. Дорогие братья, уважаемый джамаат, искренне благодарен вам за приглашение. Пусть Аллах Та'аля сделает этот наш сегодняшний маджлис баракатным маджлисом, полезным, чтобы мы переосмыслили определенные вещи, чтобы этот маджлис стал причиной, что мы еще немножечко ближе стали к Всевышнему Аллаху, к религии Всевышнего Аллаха. Иншаллах рахман, просим Аллаха, чтобы Аллах сделал наш маджлис полезным. Вообще, есть такая сура, дорогие братья и сестры, она короткая сура, небольшая. Говорится, что сподвижники, когда встречались друг с другом, они не расходились, пока друг другу эту суру не читали. Это было неким таким напоминанием друг другу, и это на самом деле такая сура, про которую имам Шафи рахмаллаху та'аля сказал, если бы люди поразмыслили бы над этой сурой, то она была бы достаточна. Имам Шафи рахмаллаху та'аля сказал, если бы Всевышний Аллах ни один аят из Корана не спаслал бы, кроме вот этой суры, то эта сура была бы достаточна. Эта сура, аузу биллахи минаш шайтанир раджим, валь аср, Всевышний Аллах клянется временем, инналь инсана ляфи хуср, человек в убытке, каждый человек в убытке, то есть все 8 миллиардов жителей Земли, они в убытке. И теперь Аллаху Та'аля дальше говорит, уже исключение идет дальше. Илля алладина аману ва амилу салихат ва тавассау бил хакки ва тавассау бис сабр. 4 исключения. Всевышний Аллаху Та'аля клянется временем в этом аяте, дорогие братья и сестры, что мы понимали, время это самый один из целых ни'матов. Пророк алейхиссалату вассалям сказал, ни'матани махбунун фихима кафиру минан нас. Есть два блага, которого обделены большинство людей. Они не понимают всю ценность этих двух ни'матов. Ас-сихату валь-фараг, здоровье и свободное время. Это свободное время, вообще время, это один из величайших ни'матов. В книге имама Суюти, рахмаллаху та'аля, Шарх ас-Судур говорится, что эта толстая книга имама Суюти полностью про смерть, как душу забирает, каким образом, где душа находится, то есть полностью про смерть. И он там в книге приводит такие ривайты, что ангел смерти каждому человеку несколько раз в день смотрит, есть ли он в списках или нет. То есть мы не знаем, когда у нас будет конец, дорогие братья и сестры. Мы не знаем, в какой земле будем похоронены. Аллаху Та'аля скрыл от нас. И теперь говорится, вот в книге имам Суюти также приводит, бывает такое состояние, когда вы в таком забвении, такой вот стоите, и как-то вы чуть передергивает вас. Бывает же такое состояние. Это, говорит, тот момент, когда ангел смерти на нас посмотрел. Вот это передергивание вот необычное, вот ты не спишь, ничего, ты просто вот иногда вот так передергивает. Это тот момент, как только ангел смерти посмотрел, твой список среди тех, которые душу надо забрать, есть или нету. Ангел смерти, когда посмотрел. Поэтому мы не знаем, когда будет последний наш день, какой будет последний вдох. И мы должны понимать, что из этого мира мы ничего абсолютно с собой не заберем. Вот один у нас был человек, 2-3-этажный дом построил, и он такой стал, и вот так любуется, и говорит, машаллах, какой хороший дом я построил. Соседка говорит, у тебя одной детали не хватает в твоем доме. Он такой, что не хватает? Вроде все нормально. По твоим фундаментам колес не хватает. Когда ты умрешь, чтобы ее можно было в могилу с собой затащить. То есть мы с собой, арабы говорят, даже вдох, который ты сделал, ты выдохнешь. Ты вдох даже в могилу не заберешь. И единственное, что мы с собой заберем, дорогие братья и сестры, это белый саван, который в нас завернут. Который сущие пустяки, которые стоят. Больше ничего абсолютно из этого мира мы не заберем. Теперь задача, вопрос какой? С чем я собираюсь в судный день перед Аллахом стать? Что я перед Аллахом скажу? Али Асхаб радiyallahu анху говорит, «Ман данна аннаху ясилу бидунил джухди фахуа мутаманнин». Тот человек, который думает без всякого усердия, без амала, что он рай заполучит, фахуа мутаманнин, это бездумный мечтатель. Мы там найдем только то, что мы сами отсюда отправляли в ахират. Больше ничего абсолютно мы там не найдем, дорогие братья и сестры. Теперь в чем загвоздка? Самая главная проблема – это дунья, наша мирская жизнь. Она нас отвлекает от нашей главной цели. Для чего мы на этой земле оказались? Для чего Всевышний Аллах нас сотворил?
Вот эту мысли нас, сбивающих факторов, всегда было очень много в сегодняшнем современном мире, информационном мире. Их очень много. Сегодня, как пророк, алейхиссалату вассалям, говорил, религию держать, сохранять религию, соблюдать религию будет так же тяжело, как горящий уголек в руках, как держать, вот так же будут религию соблюдать. Очень тяжело будет. Такие времена сегодня настали. Теперь, дорогие братья и сестры, есть одна особенность у нашего нафса. Все плохое он приукрашивает. Якуб, алейхиссалам, сказал, когда его братья Юсуфа, когда в колодец бросили, он сказал такие слова, в Коране Аллах упоминает: «Баль саввалят лякум анфусукум». Ваши внутренний вот это нафс, который внутри стоит, он вам приукрасил, исказил картину. Нам нафс искажает картину. Что нам нафс дает? Нам нафс дает иллюзию того, как будто бы у нас куча времени еще впереди. Ты успеешь. Да не спеши ты. Нормально, еще в старости лет начнешь. Столько людей говорят, я в старости лет начну намаз совершать, пост соблюдать, закат выплачивать и так далее, соблюдать религию. 50-летнего человека спросишь, когда начнешь? В старость лет начну. 60 лет спросишь, в старость лет начну. Такое ощущение, как будто ее вообще не существует, этой старости. Как будто бы это всегда мимо того, то есть это не я, кто угодно, но только не я. Если мы, когда близких людей хороним, если к нам в голову мысль не приходит, что следующим могу оказаться именно я на этом месте, то никакой вааза, никакие наставления нашим сердцам пользу не принесут, дорогие братья и сестры. У Умара, радийаллаху анху, на кольце было написано: «Вакафа биль маути ваидан я Умар». И смерть тебе достаточно, как назидание, у Умар. На кольце он себе напоминание сделал, что смерть тебе достаточно, как назидание, у Умар. Пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: я вам оставил два наставления после себя. Говорящий и молчаливый. Молчаливый – это смерть. Если разговоры о смерти нас как-то пугают, ужасают, значит мы не в том направлении мы двигаемся, дорогие братья и сестры. Мы должны сейчас же сделать анализ. Хасибу анфусакум кабля ан тухасабу. Умар говорил: вы отчитываете себя, пока вас не отчитали. Вазину амаликум кабля ан тузану. Извешивайте свои деяния, пока нас не извесили. Пока мы с ангелом смерти не встретились, мы обладаем самым ценным нимадом. Мы живые люди, альхамдулилля. Мы сегодня живые. Чтобы еще более наглядно было понятно, пример приведу Хасануль Басри. Есть такой аят в Коране: «Аузу билляхи минаш шайтанир раджим. Иза джаа ахадахумуль мауту каля рабби рджиун». Аллах рассказывает, как мы, каждый из нас будет вести, когда с ангелом смерти мы столкнемся. Когда кому-либо из них приходит смерть, они будут говорить: «О Аллах, верни меня обратно». Верни меня обратно. Аллах, для чего? «Ла'алли а'малю салихан фима таракту». Я восполню все свои упущения. Я начну то, что не успел. «Актару ахли нари», большинство обитателей ада, аль-мусаввифун, сказано в хадисе. Это люди, которые откладывали на потом. Могилы заполнены людьми, которые говорили: в старости лет начну, потом начну, успею с понедельника, с Нового года, с Нового Рамадана. То есть каждый раз у него вот это откладывается порой. Это нафс над нами играется, шайтан издевается над нами, дорогие братья и сестры. Вот теперь представьте себе, Аллаху Тааля говорит, когда смерть придет, они будут говорить: «О Аллах, верни меня обратно, я восполню все свои упущения». Аллах что говорит? «Калля иннаха калиматун хуа каилуха». Но нет, говорит Аллах, это всего лишь слова, которые человек произносит. Обратной дороги не будет. Хасан аль-Басри перед домом вырыл себе могилу, это известный табиин. Он вырыл перед домом такую яму, каждое утро проснувшись, он ложился в эту могилу, представлял, как будто бы я умер, мою душу забрали, меня в могилу положили. И вспоминая про свои упущения, это известный табиин. И он говорил: «Рабби рджиуни», «О Аллах, верни меня обратно». Вставал он с этой могилы утром, стряхивая землю с головы, обращаясь к самому себе, он говорил: «О Хасан, Аллах вернул тебя сегодня обратно». Что изменится? И эту жизнь Хасан аль-Басри проживал, как будто бы его последняя жизнь. Вопрос, дорогие братья и сестры, давайте представим себе, если я сегодня бы, мне сказали бы, вот сейчас 7:20 время, сегодня 12 часов, за твоей душой ангел смерти придет. Что в наших действиях и поступках изменится? Что значит готовиться? Готовиться — это значит задавать себе вот такие вопросы.
Вот что у нас дополнительно? Мы начнем извинения просить кого-то, кому-то долг возвращать, кому-то что-то отдавать. Что мы начнем делать? Так ведь мы же не знаем, когда у нас конец будет. Мы доживем ли до 12, даже не знаем. Мы же не знаем, дорогие братья и сестры, возможно, вот то, что, может, полчаса осталось, мне, например. Кто знает, когда, у кого какой конец? Никто не знает. Аллаху Тааля же нам говорит, побуждает, что мы были каждый день готовы к встрече с ангелом смерти. Теперь представьте себе, Аллаху Тааля так тоже не сделал. Аллаху Тааля сами названия, которые все, что нас отвлекает, как будто бы сами названия ибрат сделал. Если смерть для нас не дает определенное наставление, все остальное уже пользу не приносит, дорогие братья и сестры. Представьте себе, дунья, слово дунья, само название, вообще про дунью, хадис из пророка, алейхиссалату вассалям, от дунья мал'уна, дунья проклята. И проклято все то, что в нем есть. Теперь в шархе, что значит дунья проклята? Все то, что отвлекает от Всевышнего Аллаха, она проклята. Илля зикр Аллахи, кроме поминания Аллаха ва ма валяху, и все, что с этим связано, все то, что приближает к Аллаху, алимы мутаалимы. Кроме вот этого, все остальное проклято. Не знаем это, мы знаем это, все равно нас что-то по-любому что-то держит. Все равно мы гонимся за тем, что Аллах и так нам сказал, заранее еще в утробе, когда нашу душу ставили в утробе нашей матери, который Аллах уже ризки каждый предписал, мы гонимся, как будто бы сейчас мы можем что-то упустить, как будто бы сейчас надо догнать ее. Теперь, дорогие братья, представьте себе, дунья, это означает от слова дунувун, низкое, ничтожное. Посмотрите, динар это золотая монета, динар, половина слова нар означает ад. Это название динара делает нам как будто бы наставление, как будто бы если бы динар мог разговаривать, он бы нам, если попросили бы динар, сделай нам наставление, он бы сказал, слушай, со мной спастись у тебя 50/50, потому что половина я состою из ада, нара. Если ты будешь управлять мной, ты попадешь в рай. Если я буду тобой управлять, тебя ждет нар. Серебряная монета дирхам, половина этого слова хаммун, переживание и беспокойство. Постоянно ты зачем-то, постоянно всегда гонишься. Брат, приходи в мечеть, почему не приходишь? Сейчас один вопрос надо решить, сейчас там какая-то вещь, сейчас закончу и приду. Ты один вопрос решаешь, Хасан аль-Басри говорил, который человек один вопрос дуняла, который открыл врата, за ней 70 врат. Это она так настолько засасывает, что ты никогда не сможешь выбраться. Это надо вот так просто вот так оставить, бросить и смотреть, что я должен делать, чтобы приблизиться к Всевышнему Аллаху. Это все надо делать с ниятом на пути Всевышнего Аллаха. Но ни в коем случае это не должно стать тем, что отвлекает нас от пути Всевышнего Аллаха. Когда мы говорим дунья, здесь нельзя думать, что имущество там плохо и так далее. Нет, ни'маль малю салих, лираджун салих. В хадисе сказано, пророк алейхиссалам, как же прекрасное имущество в руках благочестивого человека. Мы говорим про то дунья, когда отвлекает нас полностью от Аллаха, намазы оставили, посты оставили и гонимся за чем-то мнимым, который даже не стоит гроша. Почему она гроша не стоит? Вот потому что истинная ее цена, пророк алейхиссалату вассалям сказал, крылышки комара даже не стоит. Все, что мы видим здесь. Знаете, последний, кто из ада выйдет, который с калимату тавхид, который умер с шахадатом, вечно же в аду не останется. Последний, который из ада выйдет, он получит, в одном ривайте сказано, как 6 этого дуняла. Это вообще, это дуняла, это вообще ничто. Чтобы понять, насколько это ничто, есть следующий пример. Правитель, однажды Ибн Самака, рахмаллаху та'аля, говорит, сделай мне насихат, о Ибн Самак. Был праведник такой. Он ему говорит, о правитель правоверных, представь, ты идешь в пустыне, и ничего нету у тебя с собой воды, страшно пить хочешь ты, уже обезвоживание начинается, и есть один стакан воды, который тебе говорят, я дам тебе этот стакан воды, если ты взамен все то, что ты владеешь, если ты отдашь. Ты отдашь ли все то, чем ты владеешь, ради стакана воды? Он говорит, конечно, отдам. Так знаешь же, о правитель правоверных, все то, чем ты владеешь, истинная ее цена не превышает даже стакана воды. Вот на таких примерах мы же понимаем истинную ее сущность. Это тоже еще до конца мы сущность ее не поняли. Сущность ее мы поймем. Тот момент, когда ангел смерти за нашей душой придет, для нас станет якином.
Мы сейчас знаем, все, что я говорю, мы говорим, мы знаем, что мы покинем этот мир, мы знаем, что мы здесь гости, мы знаем, один день нас выселят отсюда. Проблема того, что мы знаем, но якина у нас нету. Как только ангел смерти придет, якин, когда станет, вот тогда нам вся суть этой мирской жизни откроется. Настолько мы беспечны были в этом мире, насколько мы ненужными вещами занимались в этом мире, для нас станет очевидно, когда мы ангел смерти перед ним станем. Есть такой пример, который ученые приводят, как один рыбак вообще поймал рыбу, и он, когда рыбу с семьей начал, сварил рыбу, и простой бедняк был он рыбу, когда открыл, там внутри рыбы он нашел такой драгоценный камень, который никогда вообще он до этого не видел. Он решил пойти к ювелиру, чтобы ювелир оценил, посмотрел, сколько за нее можно попросить. Ювелир посмотрел, и ювелир ему говорит: слушай, вообще в этом городе нету человека, который истинную цену, который тебе за нее может отдать. Это очень дорогая вещь, ты выиграл лотерею, друг. Он ему говорит: ты иди к правителю, только он может тебе оплатить за нее. Он пошел к правителю, правитель сказал: вот я хочу продать. Его ювелиры посмотрели, они сказали: такой суммы нету, которую мы можем за нее отдать. Теперь правитель ему говорит: давай так сделаем, договоримся на одну вещь. Что ты хочешь? У меня есть такая вот комната, где я просто где наслаждаюсь, там все мои богатства, еда, все там, такая комната огромная с драгоценностями. Я тебя запускаю туда на 6 часов. Все, что за 6 часов ты заберешь, это твое. Но после 6 часов ты ни одну вещь оттуда не заберешь. Ты согласен на это? Он говорит: да, выгодная сделка. Я могу за 6 часов сколько хочешь вещей оттуда забрать. Он согласился. Он заходит, такие драгоценности лежат, но стол накрыт, там тахта такая королевская, все условия такие. Он настолько этими красотами удивился. Он вообще забыл цель вообще, что он должен был здесь золото таскать. Он еду увидел, начал кушать, одну вещь попробовал, вторую. Говорит: еще же время есть целых 6 часов, куда спешить-то? И он начал кушать, наслаждаться. Досыта поел он. Все, наелся плотно. После этого он говорит: у меня еще целых 6 часов, куда спешить? Эту тахту тоже надо посмотреть. Лег там, думал, чуть-чуть посплю, потом начну спокойно таскать. И его охранник будет: через 6 часов давай выходи. Тот в шоке говорит: как? Все, 6 часов прошли твои. И он уже чуть ли не разрывает на себе все, что на нем было. Говорит: постойте, подождите, хоть одну вещь дайте возьму. Договор есть договор. Ничего после 6 часов ты не заберешь. Такой был у нас договор. Ничего ты не заберешь. И его оттуда аккуратно провожают. Это пример, говорит, людей, которые вот мы здесь живем, нам говорят: пока Аллах дал вам жизнь, сажайте для вашего ахирата, делайте для вашего ахирата. Ангел смерти приходит, нашу душу забирает, и мы такие: так, подожди, стоп, я же ничего не успел. И человек начинает просить: Рабби рджи'уни, о Аллах, верни меня обратно. Ла'алли а'малю салихан фима таракту. Верни меня обратно. Нету обратной дороги. Срок. Ангел смерти ни прибавить, ни убавить. Абсолютно ничего невозможно с ангелом смерти договориться, дорогие братья. Поэтому посмотри, серебро, филдат, от слова иссякаемое. Захаб, золото, от слова захаба, уходящая вещь. Это дунял, она приходит, уходит. Это испытание от Аллаха. В этом дуняли Аллаху Та'аля наделяет имуществом, богатством таких, кого Он, Аллах, любит, и тех, кого Аллах не любит. Но иман Аллах дает только тем, кого Аллах любит. Мы наделены самым ценным ни'матом, и если мы будем смотреть на что-либо с восхищением, величием, там как будто бы кто-то больше, чем мы наделены, это значит, мы проявили неблагодарность ни'мату Аллаха, который Аллах нам дал. Это ислам, иман, вера в Аллаха, это самый ценный ни'мат, который человек вообще в этом мире может быть наделен. Опять-таки все познается в сравнении, дорогие братья и сестры. Представьте себе, это тот ни'мат, который Аллаху Та'аля своему пророку Нуху, алейхиссалам, жене и сыну Кан'ану Аллах не дал. Это пророк Аллаха, 950 лет он призывал свой народ, его жене и сыну Аллах не дал. Вопрос, нам же Аллах дал, альхамдулилля, аля ни'мат аль-ислам. Вопрос же мы должны задавать: о Аллах, за что вот ты нас
Знаете, такой дуа делал, по-моему, Абдулла ибн Умар, сподвижник, когда возле горы Сафа, он хадж, когда совершал, умру совершал, он встал, вот такие слова он сказал: «О Аллах, Ты дал нам иман, когда как мы не просили у Тебя ее. Ты по своей милости дал нам иман. О Аллах, мы же просим Тебя, о Аллах, чтобы Ты нас имана не лишал. Мы не просили имана, Ты, Аллах, дал нам, шукр Тебе за это. Но мы сейчас из-за страха, боязни потерять иман, просим Тебя, о Аллах, не лишай нас этого имана». Представьте себе, пророк Ибрахиму, алейхиссалам, дяде Азару Аллах не дал это иман. Нашему пророку, алейхиссалату вассалам, дяде Абу Талибу Аллаху Та'аля это не дал. Несмотря на уровень нашего пророка, алейхиссалату вассалам, его беспокойство, переживания, любовь его к этому своему родному дяде, который всегда поддерживал и помогал, Аллаху Та'аля нам дал, альхамдулилля. За это же шукру надо делать. Шукру что является? Расставлять приоритеты правильно. Делать все то, что Аллаху Та'аля нам дал, дорогие братья и сестры, на пути Всевышнего Аллаха, чтобы мы расходовали все нашу силу, энергию, здоровье, все, что есть. Потому что есть хадис пророка, алейхиссалату вассалям. Вот представьте себе, «Ля тазулю кадама абдин яумал киямати». В судный день человек шагу не сделает, ни один человек шагу не сделает, пока Аллаху Та'аля его не спросит «Ан умрихи фима афнах», о его жизни, каким образом он ее потратил. Куда вы свою жизнь потратили, Аллаху Та'аля, мы в судный день шагу не сделаем, пока вот эти 4 вопроса нам не зададут. Ты свою жизнь куда потратил? Чем ты свою жизнь драгоценную, которую однажды только всего лишь проживают, потом вечность, вот эту короткую жизнь ты куда потратил? Как ты прожил ее? Следующий вопрос, который будет спрашивать «Ва'ан ильмихи фима фа'аль», о знаниях, как поступил с этими знаниями. وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. Имущество. Все то, что ты обладал имуществом, каким образом ты заработал, первый вопрос. И куда ты эти имущества потратил, второй вопрос. С имуществом связанный. Шагу мы не сделаем, пока вот эти вопросы нам не зададут в судный день. И о нашем теле, каким образом мы, вот это тело, каким образом использовали наше тело, которое Аллах дал. После ислама самый ценный ни'мат, мы сказали, это здоровье, дорогие братья и сестры. Все миллиарды, которые у людей есть, не сравнятся с одним здоровьем, которое, альхамдулилля, Аллах нам дал. В свое время, я всегда этот пример рассказываю. У меня друг был в онкологическом центре в Москве, работал. Он говорил, у меня пациент был, который болел онкологией, который был миллиардером, у него там несколько заводов, квартир. На процедуры даже он приезжал на Бентли, дорогой машине. И он говорит, сидя передо мной, мне говорит, знаешь, говорит, если мне дали бы выбор, здоровье, вот вернем, вот тебе здоровье дадим, и все то, что ты обладаешь, я бы без сомнения вот сейчас готов отступить, все оставить, вот так просто встать и уйти, если я был бы здоровым. Все, что я владею, я готов был за одно здоровье дать. Аллаху Та'аля же, альхамдулилля, дал нам здоровье, дорогие братья и сестры. Иман дал, здоровье дал. Но вместе с этим шайтан и сегодняшние современные вот это западные капиталистические ценности так заточены, что мы смотрим всегда на какие-то глянцевые журналы и вечно недовольны своей жизнью. Как будто бы кто-то там успеха там мимо нас чего-то достигает, а мы как будто бы самые несчастные на этой земле. Мы самые счастливые люди на земле. Это ценить надо. Аузу билляхи минаш шайтанир раджим. Инналь инсана ли раббихи лакануд. Аллах говорит, поистине человек неблагодарен Аллаху. Человек существо неблагодарное. Хасан аль-Басри, толкование к этому аяту, говорит, человек видит только негативные стороны, все, что с ним происходит, а те ни'маты, которые Аллах ему дает, он не замечает. Вот что значит неблагодарный. Мы должны смотреть, дорогие братья и сестры, на эти ни'маты по-новому, хотя бы со стороны, по-другому посмотреть. Еще раз поразмыслить, на самом деле, куда я вообще гонюсь, что я вообще делаю. Вот переосмыслить, просто хотя бы сказать, о Аллах, альхамдулилля тебе, ты мне ни'мат, иман дал. За это я не могу тебя отблагодарить, о Аллах. О Аллах, не дай мне потерять этот иман. Забери нас, о Аллах, в этом имане.
Дай Аллах, чтобы наши последние слова были калимату таухид, ля илях илляллах. Вот этим мы должны, дорогие братья и сестры, дорожить и всегда должны об этом думать. Почему? Потому что, представьте себе такой пример этого мира, еще один такой пример, который мне нравится, это ученые приводят пример этого мира, говорит, как пример два сужда. Вот мы в намазе делаем один сужда. Что это означает? Два сужда. Первый сужда означает, из этой земли мы сотворены. Второй сужда, в эту землю наше возвращение. Теперь алимы говорят, наша жизнь подобна как сидение между этими двумя суждами. Из этой земли мы сотворены, в эту землю наше возвращение. Появился на свет, похоронили. Наша жизнь вот это короткое сидение между двумя суждами. Насколько короткое, настолько быстротечное, вот это секунду-две. Наша жизнь точно вот так же быстро пролетаемая вещь. Мы глазом не успеем моргнуть, как вся жизнь у нас будет позади. И мы будем жалеть за каждое зря упущенное время, дорогие братья и сестры. Мы должны ценить, мы должны чуть-чуть переосмыслить, чуть-чуть остановиться, проанализировать, вот куда, в каком направлении я иду. Сегодня мы живем в такое время, вот если раньше в нашем детстве, это даже мое детство, я не считаю себя каким-то старым человеком, вот здесь взрослое поколение есть, они подтвердят это точно, если даже в моем детстве такое было. Всегда мы получали, черпали, вот что мы понимали, человек, физическая сторона человека состоит из того, что он кушает. Вот даже какой хайван, животное он кушает, соответствующий даже амал, характер, черты он начинает приобретать. Поэтому шариат запрещает хищные животные, чтобы человек как хищник себя не вел. Это человек, уже избитая фраза, вы ее слышали, человек состоит из того, что он едит, кушает. Мышление человека, вот как человек мыслит, вот его видение, полностью наш вот это мыслительный процесс состоит из той информации, которую мы потребляем. Вот эта информация формирует наше мышление. Если физическая часть состоит из того, что попадает в наш желудок, наши мыслительные процессы, видение мира, это все состоит из того, что в нашу вот эту черепно-мозговую коробку, в которую попадает информация. В нашем детстве были два источника информации, посредством которого мы формировали свое мировоззрение и мироощущение. Две вещи было в нашем детстве. Это родители и общество. Родители давали определенное воспитание, как в этом мире нужно вести себя. И общество, туда улица, школа, социум. Вот два главных компонента в нашем детстве, в котором мы росли. Другой информации у нас не было. Мы не знали, что в мире существует, каким образом люди в мире живут. Мы жили в нашем географически прикованном месте, и мы впитывали те культуру и традицию, которую мы в обществе, в котором мы росли. Родители и общество нас формировали наше видение картины мира. Если в процентном соотношении у кого как они могли варьироваться, скажем, условно 50/50. Родители разговаривали со своими детьми. Сегодня полностью кардинально вот эта вся концепция по-другому формируется. Сегодняшняя молодежь, сегодняшние дети, они по-другому уже мыслят, рассуждают. Почему? Как мы сказали, это мышление, это видение мира. Это аль-инсану юкаду мин батинихи, человеком движут его внутренние убеждения, которые формируются за счет того, что он потребляет информацию. Это книги, это, например, друзья, это социум, улица, родители. Два основных компонента, родители и общество. В нашем детстве родители с нами разговаривали. В нашем детстве общество было воспитанное. Пример приведу. На улице, если даже со спичками, вроде безобидная вещь, спичками там огонь поджечь, что-то поиграться, надо было в деревне, в селе даже от глаз людей уходить, прятаться. Потому что если кто-то, любой житель из села, если видел, уже дома знали. Ты чем занимался там? Уже родители воспитательные беседы вели. Равнодушным общества не было. Они знали, что сегодня, если вот так оставить, Амру биль маруф ва нахью аниль мункар, институт был еще на высшем уровне. Не было понятия, это меня не касается, это не мои проблемы. Так
мы, как западный обыватель сегодня мыслит, это меня не касается, это его проблемы, так мы не мыслили. Мы мыслили как верующие люди. Мы понимали, что мы на одной лодке, и на палубах мы, в разных социальных палубах мы могли находиться. И представьте себе, там в нижней палубе пробоина произошла и топит их. И там внизу 2-3 человека, кто там, соответственно, живет в их каюте, пробоина, они борются, они там пытаются залатать эту дыру, чтобы корабль не утонул. А мы на высших этажах и такие наблюдаем, ну это ваши проблемы. Это нас не касается абсолютно. У нас здесь сухо, у нас все чисто. Наши родители, наши предки были очень грамотные люди. Они понимали, если сегодня дать какому-то общественному какой-либо проблеме, если ходу дать, если ее сейчас не погасить, потом все утонут в итоге. Нету понятия, это мой дом не касается. Один день это в наш дом придет. Они так знали это. Теперь сегодня картина поменялась. Сегодня дети каким образом растут? Родители 5% влияния, которое на детей. Почему? Потому что мама блогер, отец на работе, то есть не до детей. Ну, вот вспомните, вот реально вот это, конечно, вопрос риторический, этого ответ не требует. Когда последний раз вы с детьми вообще реально разговаривали вообще про ценности, про мораль, вообще вот задайте себе вопрос. Это вот с натяжкой 5-10%. Общество тоже оказывает сегодня влияние, но это уже не то общество. Это уже общество такое чуть-чуть, такое равнодушное общество, опасное общество. 80% вот детям в руки дали телефоны, сказали, 80% наши дети черпают информацию отсюда. Вы знаете вообще, какую информацию они отсюда потребляют? Какая информация формирует их мышление? Вот человек думает, что вот у него дочка в хиджабе ходит, намаз совершает. Там начинка другая, дорогие братья и сестры. Хиджабу не соответствующее мышление. Представляете, одна девочка говорит мне, я частенько с этими проблемами сталкиваюсь, ко мне приходят люди, и когда они рассказывают, я просто некоторые вещи вам расскажу. Дочка говорит, отец, а почему люди нетерпимы друг к другу от того, что там какие-то однополые отношения, то, что есть? Это же их выбор, это же их право. Представляете, как мыслит человек? Получается, что внешняя атрибутика вроде есть, и мы обманули с внешней атрибутикой, а забыли про внутреннюю сторону. Работать с убеждениями и мышлениями наших детей мы абсолютно оставили без внимания. Почему? Потому что вот эти телефоны формируют их видение мира. Дети формируют. Мы думаем, что детям надо дать еду. То есть отец рассуждает так. Он мыслит точно так же, как его в свое время голодные времена были. Просто если смог выжить, прокормить свою семью, это было успехом на самом деле в свое время. И он рассуждает так же. Моя задача, чтобы дети ни в чем не нуждались, чтобы они были сытыми. Все, на этом его сакральная миссия заканчивается. Так рассуждает родитель. Это большое заблуждение, дорогие братья и сестры. Я пример приведу. Представьте себе, дома есть у нас, условно говоря, корова, которую нам надо кормить. Я дом оставил, покой оставил, пошел трудиться в горы, поднял к сыну, косить начал, живу там, сажаю, все, приехал домой, корова уже мертва. Кому твое сено уже нужно? Где это весь твой труд? Представьте себе, вот в Хабаровске, когда имам работал, один богатый человек умер. Этот человек, очень богатый человек, много машин тоже у него, одной из которых было, видать, 200-ка, говорят, ее называют, такой большой джип. Сын заходит, джаназа отца лежит, сын заходит, первые слова сына, чури 200-ка моя. Представляете, отец, наверное, думает, я своим детям маишат сделал. И его сын заявляет, чури 200-ка моя. Тело еще охладеть отца не успело, его джаназа как душу покинула. Единственное, что беспокоит его сына, 200-ка ему достанется или же нет, или же другим там кому-то достанется. Мы размышляем, мы мыслим таким вот образом. Я своим детям все дал, они будут потом мне взаимностью отвечать, потому что мы так рассуждали.
Мы на самом деле, взрослое поколение так мыслит, и мы своих детей, родителей никогда не бросили бы. Мы знаем, в исламском обществе понятия «дом престарелых» не бывает. Но сегодняшняя молодежь через это, знаете, им какие идеи вкладывает в голову. Сегодня они так не мыслят. Если мы думаем, сейчас я им весь маишат, их буду кормить и одевать их, то они, наверное, мне взаимностью ответят. Они знаете, что говорят? Какое убеждение им вложили через мультфильмы, через фильмы, какое видение картины мира им вложили. Они говорят: я ничем вам не обязан. Я вас не просил меня рожать. Меня никто не спрашивал. Я вообще не хотел родиться. За что меня вообще родили? Кто? Что? Бог? Я не верю вообще в Бога. Вот так сегодня 15, 14, 17 лет, вот в таком возрасте, диапазоне, где-то юноши сегодня так рассуждают. По крайней мере, я с ними сталкивался по работе. У них другое видение вообще картины мира. Если мы сегодня за нашу молодежь, за наших детей, за воспитание, если мы все вместе, в тандеме, все общество, если мы не возьмемся, дорогие братья и сестры, завтра вот это образ наш, вот эта тибетейка, все, как музейный экспонат будет приходить, они вот когда-то наши предки вот в таких вещах ходили. Недалеко это время. Просто мы в короткой перспективе это не понимаем. В долгосрочной перспективе молодежь очень быстро, они сменять будут взрослое поколение, которые еще какие-то ценности остались. Но современных нашей молодежи ни ценности, ни культуры, ни традиции, ни религии. Абсолютно новые вообще у них. Они мыслят точно как вот западный человек. Почему? Потому что Запад их воспитывает. Мы думаем, вот они среди нас, они по всему миру блуждают, они видят, они погружаются через этот телефон, они в Америке сейчас, кто-то в Бразилии, кто-то в Европе, и получает эту информацию. И теперь на фоне этого у него свои кумиры есть, у него свои герои. Вот он видит, один есть такой, который на камеру искривляется и танцует. Миллионы подписчиков у него. Это виртуальный мир. Он там чувствует себя комфортно. Он в жизни не может реализовать. Здесь он чуть ли не герой. Теперь он, когда отец приходит: сынок, вот это нельзя делать. Я смотрю, у отца сколько вообще подписчиков? Что он хочет вообще? Вы меня не понимаете, сегодня может заявить 15-летний ребенок. Вы вообще меня не понимаете, говорит. Это все почему? Мы упускаем вот это самое драгоценное время. Их воспитывают телефоном, вот эту вещь надо понять. Где-то мы сами им даем, чтобы они успокоились, там, с детства же их приручаем. Один был такой, в Англии такой случай был, отец с детьми не может контакт наладить, а им вообще отец не интересен. Он что сделал, знаете? Он создал свой YouTube в канале, чтобы хотя бы дети, чтобы через телефон хотя бы про отца смотрели. Видите, какие радикальные меры приходят в современном мире решать люди. И он про свою жизнь рассказывает, чтобы дети хотя бы в Ютубе на отца смотрели, какой интересный у них отец оказывается. Нету вот этого реального общения. Если раньше наших детей домой загнать, это была целая проблема, удержать невозможно, слушай. Заводить надо было домой. Сегодня попробуйте вообще на улицу, выгоните их, если сможете. Все перевернулось. Но проблему мы знаем. Но никто вот эту проблему решать не хочет. Вот в чем проблема. Поэтому, дорогие братья и сестры особенно, мы ответственны за наших детей, за воспитание наших детей. Мы должны понимать, что если мы в раннем детстве, если им ценности ислама мы не поставим в них, мы детей абсолютно можем потерять. Это люди будут уже абсолютно другие. Мы говорим, на самом деле, мы очень, люди вообще, в основе своей, мы эгоистичные люди. Мы все эгоисты, до мозга и костей. Мы говорим, я детей люблю, говорит. На самом деле мы не детей любим, мы себя любим. Просто нам страшно от одной мысли, что я умру, если я буду без детей, если у меня детей не будет. Меня не пугает то, что у меня дети есть или нету. Вообще, кто тебе сказал, что у тебя должны быть дети? Тебе просто страшно от одной мысли, что ты умрешь, и тебя никто вспоминать не будет. Это же страшно представить, я умер, и все, что ли? Мое упоминание закончилось. И эгоизм, вот это пугающая такая новость, что у меня нету детей. Поэтому я люблю своих детей. Почему я их люблю?
Я их люблю, потому что они будут говорить про меня после смерти, что у нас был такой-то отец, будут мое имя продолжать. А нафс любит, когда его имя рассказывают, его хвалят, его лелеют, его любят. Это эго наше любит. Теперь говорят, я еще не знаю, мне не знакомо это чувство, но все говорят в один голос, что внуков любят больше, чем детей. Почему? Потому что теперь мы забетонировали свои упоминания. Мы, дети, там еще, внуки появились. Теперь бабушка, дедушка, что делают они? Бабушка, дедушка понимает, если сейчас телефон дать ребенку, это ему вред нанесет. Но он боится, что после смерти они будут вспоминать его как злого дедушку или же злую бабушку, которая ему не разрешала телефон. Они знают, что телефон ему вред не несет, чтобы меня хорошо он вспоминал после моей смерти, я готов все. Поэтому все бабушки и дедушки балуют своих внуков, чтобы они хорошо вспоминали нас. Поэтому вот проблема в чем заключается? Мы себя в приоритет ставим. Но я хочу одну вещь сказать. Если мы сегодня воспитание, вот духовно-нравственное воспитание, если детям не дадим, хоть у них 120 внуков будут, 120 детей будет, вот с этой начинкой, операционной системой, вот этим видом мышления, без религии, они на следующий день, чури 200 моя, как это сказал, вот так же про нас скажут, и вот так же нас забудут. Нету никакого нашего упоминания, дорогие братья и сестры. Поэтому выгодно нам, чтобы вообще для нашего эго, я даже говорю это, в эгоистичном плане даже выгодно, что мы им дали исламское воспитание. Они хотя бы нам дуа будут делать. Вот, рахимахуллах, у меня был такой отец, у меня был такой дедушка, который за руку меня в мечеть брал всегда. Поэтому для нас спасение сегодня в раннем возрасте, чтобы вот сюда в мечеть наши дети ходили хазрату, чтобы они получали уроки, чтобы они базовые ценности ислама дали. Сегодня руки и ноги, вот надо все хазрату, который учит наших детей. Вот я отдаю своих детей, представляете, я такими вещами якобы даватом занимаюсь, например. Я абсолютно не знаю, чем мои дети живут. Но я отдал его на обучение, и я так благодарен их учителю, который то, что я обязан был делать, они делают. Поэтому, когда говорится, что один, когда дал суру Аль-Фатиха, научили ребенка, и пришел этому учителю, говорится, что это был Али Асхаб, радиллаху, он говорит, там, корову подарил. Он говорит, я только суру Аль-Фатиха научил, это того не стоит. Он говорит, ты какая цену Фатихи даже не знаешь, суру Аль-Фатиха. Поэтому вот этих муаллимов, ими надо дорожить, потому что мы реально заняты вот этой мирской суетой, воспитанием не занимаются, а сюда приводя, мы знаем, мы уверены, что здесь их обучают правильные ценности исламские, им дают здесь. Поэтому отдавайте детей в мадраса, отдавайте детей сюда в мечеть, чтобы они полезные вещи узнавали. Прививайте им любовь к религии Всевышнего Аллаха. Это для нас спасением является. Пусть Аллах Та'аля даст нам тауфик, дорогие братья и сестры, пусть Аллах Та'аля наших детей, наше потомство бережет от всего плохого. На самом деле в страшное время живем. Подросток это сегодня такое определение подростка мне очень импонирует, когда понимаешь, в какое время мы живем. Сегодня человек это выживший подросток. Вот сегодня нашим детям от 10 до 18 лет, вот этот период надо помочь просто, чтобы он выжил, с ума не сошел в этом информационном поле. Сегодня ставки делаются полностью на удовлетворение своих потребностей. Полностью человек никакие цели добиваться сегодняшней молодежи не хочет, потому что он живет без всяких трудностей. Он получает удовольствие и наслаждение жизни. У этого есть свои определенные побочный эффект этого. Когда человек от жизни берет все, это губительная, с точки зрения даже психологии, вообще губительная позиция человеку, потому что в итоге он не сможет, в этом мире нету то, что может удовлетворить его страсти. Ему надо больше и больше, как доза бывает, которая все больше и больше уже не привлекает. И он вечно, вот как белка в колесе, за удовольствием и наслаждением гонится. И в итоге ему вот это не кажется чем-то, вот прийти в мечеть это не доставляет удовольствия. Человек становится дофаминозависимым. Дофаминозависимость что такое? Сегодня наша молодежь живет, когда вот это нейромедиаторы, которые дофамин, гормон счастья, удовольствия, наслаждений, когда человек за какие-то короткие ролики смотрит, он тиктоковское мышление, он сидит, листает
удовольствие получает от этого, все, больше он ничего удовольствия ему не доставляет. Он не может, он уже зависим от этого телефона. Он не может этот телефон оставить. Для этого идеальная возможность есть месяц Рамадан. Детей приручать надо к посту. Пост, месяц Рамадан, это вот возможность полностью вот это аннулировать, вот это дофаминовые наши потребности, например, да, вот наши дофаминовые рецепторы, они так завышены, полностью обнулить и вниз спустить. Вот, допустим, в нашем детстве родители могли какой-то кубик сахара там чуть ли не 2-3 дня там кушать, тянуть, удовольствие, наслаждение. Кубик сахара был вообще роскошью. Сегодня детям попробуйте вы дать. Уже определенный вид шоколадок они не кушают. Потому что уже есть шоколадки, там уже 20 разных видов шоколадок, которые удовольствия не доставляют. Надо что-то сильную шоколадку, какую-то новую шоколадку. Вот приблизительно вот что с нами сегодня происходит. На фоне вот этих всего мечеть, да мечеть зачем идти? Клуб пойти, это доставляет удовольствие, наслаждение. Мечеть, нет, это уже отстало, это все. Вот так он мыслит, вот так наших детей превращает в рабов-потребителей. Поэтому надо помочь детям стать на правильный путь. Месяц Рамадан – это милость Аллаха, которую Аллах Тааля дал для нас, чтобы вот это перезагрузить. Можно взять свою жизнь в руки можно взять. Месяц Рамадан. Почему? 2 самых заклятых врага. Один в цепях будет в месяц Рамадан, шайтан, а другой наш нафс, который все хочет, дай ему все, что он хочет. Он ослаблен, пост ослабляет сильно это нафс. И у нас есть возможность взять наше тело в руки и исправить. Месяц Рамадан – такая возможность. Цель ставьте, иншаллах, месяц Рамадан мы, иншаллах рахман, будем исправлять свою жизнь. И Аллах Тааля помогает. Любая привычка в течение 40 дней можно привить. Адам, алейхиссалам, когда Аллах на землю спустил, 40 дней он потерял сознание. Через 40 дней он пришел в себя. Чтобы тело полностью под любую привычку или же избавиться, или привить, достаточно 40 дней. Месяц Рамадан 30 дней. Идеальная возможность. Еще 6 постов, там уже ничего не останется. Настолько мы привыкнем. У вас, наверное, было такое, после месяца Рамадана, день вы встаете, праздничный день, уже кушать можно. И вы пытаетесь покушать. И такая мысль, хоть бы сегодня тоже пост был бы. Бывает такая мысль? Первый день теперь себя вспомните. Это через какие там страшные ломки мы пост соблюдаем первые 2-3 дня. И в конце посмотрите. Вот преобразование, вот месяц Рамадан, месяц милости и прощения. Это великая мудрость Аллаха. Это, альхамдулилля, если пророк, алейхиссалам, говорит, если вы знали бы, что скроется в месяц Рамадан, вы бы желали, чтобы всю жизнь она длилась, это месяц Рамадан. Поэтому к месяцу Рамадан тщательно подходим, ставим себе определенные цели, от вредных привычек избавляемся, и, иншаллах, после Рамадана выходим и больше не возвращаемся к вредным привычкам. Это вот такая возможность в месяц Рамадан. Я извиняюсь за свое многословие, пусть Аллах Тааля даст нам барака, иншаллах. Вам тоже благодарю искренне в лице вашего хазрата, Радиф хазрата, баракаллах вам. Пусть Аллах Тааля наших близких, родных, всех, кого мы любим, кто нас любит, бережет. Альхамдулиллахи раббил алямин.